Луч Творца, осознание здесь и сейчас, поле вечного настоящего сейчас. Я есть присутствие в движении к совершенствованию моей цельности. Я есть хрустальная ясность пустоты. Я есть источник жизни, вечный поиск. Я есть между тем, что было, и тем, что будет, для снов вещих пророчества. Я есть гибкость, ангелы света и любви открывают мне горизонты истины. Пусть естественным образом идет во мне трансформация тела и восстанавливаются утраченные спирали христоцельности. Истина так было, истина так есть, здесь и сейчас. И здесь и сейчас формируются волны намерения присутствия. Я есть отдающий сердце души своей в руки творящего Творца. Я есть безграничность Духа Света. Я есть изобилие счастья. Я есть благодатная радость. Я есть истинная любовь Творца. Так утверждает сегодняшний космический белый ветер, который находится в космическом тоне присутствия и проявляет стойкость духа, свою трансцендентность, а также выражает всем своим существом присутствие здесь и сейчас. Это незримая сила, составляющая основу всего бытия. Быть здесь и сейчас, каждый миг своей жизни, значит испытывать всю полноту бытия. И том 13, космический том присутствия, учит нас силе жизнестойкости, быть несмотря ни на что, и дает ту трансцендентную силу, которая ведет нас к новым высотам. И только лишь белый ветер, который находится в этом высочайшем космическом тоне присутствия, он проявляет силу духа, дыхания, коммуникации, связи. Он получает и выражает энергии духа и связанности. Он фокусируется на присутствии духа во всех наших делах. И он созвучен со своим естественным вдохновением. Вот пусть дух поможет нам выражать сокровенную истину нашего бытия. И движение духа – это и есть всемогущее дыхание самого бытия, объединяющего всех и вся. И, дыша вдохновением, мы строим спираль созидания. Вот в таком настроении, дорогие мои, мы с вами проживаем наш белый космический дух, дух присутствия, дух в душе, в теле, дух во всем нашем окружении, в нашем пространстве, то, что составляет непосредственно единое дыхание, то, в чем мы с вами находимся, в этой атмосфере, в этом пространстве, наполненном вот этим дыханием и духом Творца, мы с вами живем. Мы понимаем, что для нас значит дыхание и почему мы живем до тех пор, пока дышим. Нам
очень важно научиться ценить этот воздух, ценить это пространство, ценить все, что помогает нам содержать в чистоте и в высоком сбалансированном состоянии все энергии, одухотворения, духа, дыхания и связи, которые возникают между нами, как потребителями этого дыхания, этого воздуха. То есть то, что мы называем пьем воздух, кушаем воздух и живем дыша. Это все одно целое. Дух, душа, тело. Вот триединый источник жизни нашего бытия. В духе душа живет и тело радуется. В духе мы творим, созидаем, развиваемся. И тело наше живет долго, радостно, служит нам. И если мы дышим тем воздухом, который помогает нашему организму перерабатывать этот воздух быстро, качественно, без всяких отложений, то есть без аллергии, без предвзятого отношения к каким-то запахам, к каким-то выделениям в атмосфере, то человек естественно здоров. Почему мы ищем для отдыха в первую очередь чистое пространство за городом, чтобы меньше было транспорта, предприятий, которые засоряют окружающую среду какими-то выбросами в атмосферу. И мы с вами должны понимать, что присутствуя в такой атмосфере, мы ею пропитываемся, потому что мы вдыхаем, и что-то оседает внутри нас, на наших легких, на наших мембранах, и наши клетки начинают искажать свое действие, то есть свои функции выполняют уже менее полноценно, начинают болеть, дряхлеть, стареть, отказываются вообще делиться, множиться. То есть вот так мы быстро изнашиваем свое тело, свой организм, если дышим, будем говорить, экологически нечистым и не качественным воздухом. Поэтому в наших руках с вами, дорогие мои, в каком пространстве космического состава воздуха мы с вами находимся, и как мы способствуем, поддерживаем вот ту чистоту и то качество воздуха, которое нам необходимо для жизни, для полноценной здоровой жизни. Вот настолько мы и смотрим на свои показатели длительности жизни на Земле. У всех народов эти показатели разные, потому что все мы живем в разных условиях, и климатических, и природных, ну и еще и тех, которые мы сами себе создаем. И давайте с вами сегодня задумаемся об этом очень серьезно и попросим прощения у Творца, Создателя, у Матушки Земли, у природы, у себя и у всей окружающей среды за то, что мы такие хозяева. И попросим прощения, и как-то будем принимать новые, совершенно новые радикальные меры, чтобы пока еще возможно сохранить, улучшить и поспособствовать продлению жизни
больше прожить, дольше прожить качественно, в здоровом состоянии каждому человеку на планете Земля. Да будет так, мои хорошие. Да будет ваш воздух всегда чистым, качественным и таким, какой приятно пить и которым приятно питаться и дышать.